Всем good morning! Сегодня у нас на календаре 26 июня, а это значит, что сегодня свадьба у Насти с Андреем. Вот, и будет сегодня такой праздничный влог, где я вам покажу наш день свадебный. Вот, и какой мы сюрприз приготовили ребятам, и наряды, и все дела. Так что приятного просмотра! Итак, ребята, магическим образом мы переместились на свадьбу, и уже пришла церемония. Мы теперь здесь фоткаемся просто. И ждем, когда нам подадут еду. Ирина Сергеевна, Роман Сергеевич. Вот она, принцесса наша. Эти всегда руки. Вот это One Love. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Слышь! Подыпуты наш рынок, называй самым низкочастотным приоритете снести два ладошку положи. Ребят, мы приехали в Копченые Кости, это типа барбекю бургерная. Вот, и сейчас Роман Сергеевич будет пробовать барбекю-бургер. Это же мастер оценивания бургеров. Итак, мы видим булочку с мясом. Она холодная. Приятного аппетита. Ваш комментарий. Был бы он теплый, было бы гораздо вкуснее. А так? Из 10 на сколько? На 7. Ладно. Тоже неплохо. Я сегодня забежала в Фреше и просто за минут 10 скупила почти все, что там было. И сейчас идет акция 1+1 равно 2. То есть покупайте 2 по цене 1. Но мне кажется, когда выйдет это видео, она закончится уже. Печально. Я не брала пакет ради экономии, потому что он стоит какую-то копейку. И чтобы не перерабатывать его. Взяла вот такой гель для душа кокос. Очень вкусно пахнет. И вот такой гель для душа с манго. И он как бы типа скраба, очень мелкий. Не знаю, видно или нет. Вот, получается, вот это 2 по цене 1 продукта. Потом взяла вот такой гель очищающий для умывания. Мне уже рекомендовали несколько человек. Вот. Хочу попробовать. По отзывам говорят, очень хороший. Очень хорошо чистит поры. И к нему я взяла как в подарок вот такую вот мочалку, очищающую вот от мейкапа. Я тоже как бы ей попользовался, и потом моешь. Сейчас я достану и покажу. Пока вот посмотрите на Майли. Она спит. Ничего не надо, ничего не мешает. Да, Малюся? Вот, смотрите. Вот такая щеточка для умывания. Ну, попробуем, расскажу, не знаю. Тоже еще почитаю вот здесь, что и как. Потом я взяла вот такую маску для лица. И к ней тоже такая масочка. Сейчас их достану. Вот. Получается, одна очищающая, а другая увлажняющая. А, это скрабирующая. Увлажняющая и скрабирующая.
И взяла вот таких 2 крема. Мне очень нравятся, они компактные. Можно кинуть в сумку и носить с собой. Вот это вот тоже манго. Очень мне нравится запах. Вот, так что если вы успеете, обязательно посетите и Фроше. И я считаю, что как бы вот за это все 2 по цене одного просто супер. И, конечно же, я забыла про тушь. Ну, тушь я взяла не себе, а маме. Она просто была по акции 50%. Не могла пройти мимо. Дай сюда. Дай. Дай. Добро пожаловать в наш новый дом в Лос-Анджелесе. О, боже. Выгуливает Молли. Всем привет, мои подписчики! Подписывайтесь на канал Дневник Училки.